Однажды на свет появился маленький сон. Никто не знал, кому он принадлежал. Сон был настолько маленький, что однажды он подумал: я не хочу исчезать. Как мне заставить людей смотреть меня? И однажды к маленькому сну пришла идея. Я дам людям возможность создать свой мир. И тогда они останутся со мной навечно. Первая лиса, что вошла в страну чудес, храбрая девушка была с мечом наперевес. Представала храбро пред опасностью любой, путь кроваво-красный оставляя за собой. Но однажды ночью страшный лес в глубине стала узницей, она изгинула во тьме. Если б не след кровавый, было б мирно все, словно никогда на свете не было ее. Стал второй Алисою талантливый певец, распевая арии на всю страну чудес. Враз чаруя голосом доверчивый народ, создал он безумный мир фальшивых звонких нот. Но конец печальный у истории его, у одноглазого он был лишен всего. Через его сердце стали розы прорастать, и кто его любил, то скоро начал умирать. Хрупкой и невинной третья девушка была, но в ее руках хранилась целая страна. Королевский титул был Алисе этой дан, и никто не верил, что ее слова обман. Но боялась дико, что увянет красота, и разбила зеркало свое Алиса та. Только страх с осколками прокрался в сердце к ней, пожирая ею душу до скончания дней. Тропки алые сквозь лес проведут, под кустом синих роз двое чай попьют. А после по дворце прекрасный будет бал, нам туз червонный билет отстал. Новою Алисой стала пара близнецов, что посмели приоткрыть страны чудес осов. Множество загадок повстречали на пути, всю страну чудес желая разом обойти. Упрямо старшая сестра, а младший брат находчив был, о горе тем, кто в лес к Алисе первой угодил. Этим бедным детям не очнуться от сна, бедную Алису ждет волшебная.